Для Первое, что Национальный банк не планирует отдавать финансирование и не будет отдавать финансирование. Вопрос-ответ простой экономики, не под что выдавать. Mm. Нету залога на да. это? Совершенно нету. А делать. 40 миллионов, которые они, они для... Это уже практически у нас, у меня спросили прямо, да, я вам отвечаю. Да? Я постараюсь вам ответить, как бы сказать, ну, так как оно есть, и как бы сказать, mm. ну, откровенно и так далее. Весной этого года было сложилось распоряжение, что в Национальный банк, в том числе, я принял участие, мы видели, что банк банке давно начинается проблема. Да? Решение было нашего совета, Национального банка для управления, я принимал участие в нем, что мы пытались помочь банку Демарк. Вот это моя попытка помочь банку Демарк, вы выразилась больше 40 миллионов, так сказать, помочь ему, как, товарищи, как Чуть-чуть помочь человеку надо, 40 миллионов справиться, значит банк будет работать. Есть акционеры, есть еще, ну, как бы сказать, инвесторы, если надо и так далее. Вы хотели, чтобы дать им время, чтобы мы сказали. К сожалению, как бы сказать, моему сожалению, мы дали им эти деньги, деньги до сих пор до конца не возвращены. Ну, Я думаю, так приблизительно я вам рассказал, так сказать, вы поняли, да? Что вы, вы, вы были? ситуация как и Значит, а смотрите, получилась ситуация такая же самая, что как вы банку в вкладчики дали деньги, так и национальный банк. Вы не получили возврата, и мы сегодня не получаем возврата, как когда национальный банк. Или если у нас шоу-завод, да, мы если шоу залог, но этот залог надо будет реализовать и возвратить деньги государству, и те национальные Это пока все, что я покупаю,